Всем привет! У нас праворукий VJ, и нам надо поменять насос гидроусилителя. Вот пришел такой насос, рулевую колонку я до этого менял, и вот тут у нас находится. Сейчас мы его будем отсюда снимать. Для начала я снял верхний патрубок, теперь надо будет снять ремень. Крепится он у нас к самому корпусу 3 болта. Вот тут такие. Ну и открутить шланг ГУРа, подачу обратку. Может быть, наверное, сниму корпус воздушного фильтра, чтобы удобнее было. Сейчас посмотрю. Корпус воздушного фильтра. Значит, ремешок у нас снимается. Тут одеваем на 14 ключик и снимаем. Отжимаем ролик натяжной, ремень ослабляется и скидываем ремень. Так видно будет, понятно. Остается в этом месте шланг обратки отключить и открутить шланг подачи, и 3 болта, я думаю, снимется. Пока так. Шланг подачи он дюймовым ключом крутил 13/16. Ну и вот через отверстие проворачиваем шкив и через отверстие откручиваем 3 болта крепежных насоса. Крутил насос, а получается у нас снизу еще один шланг. Ну, соответственно, отключаем его, и все, и насос у нас демонтирован. Собираем в обратном порядке. Как-то так. Тут же находится, кому интересно, датчик давления масла прямо над фильтром. Я его менял, тоже поставил контрактный, промыл внутри от масла штекер, и сейчас одену. Audio Jungle.